Всем привет! Суровые будни авторазбора. Ну что, время отдыха кончилось. Нужно и поработать. Итак, ребята, я на рабочем месте. И что я могу вам предложить? Могу предложить всю линейку двигателей ZMZ. Это ZMZ 402, 406, 405, 409 и в разобранном виде ZMZ 514. Есть сейчас в наличии 5, 9 и 6 мотор инжекторные. Часть из них стоит на автомобилях. Состояние, на мой взгляд, рабочее. Смотрели эндоскопом. Хон на цилиндрах, нагара нет. Ну, то есть хон на цилиндрах есть, нагар нет. Так что 405, 409 есть в наличии. Звоните, пишите. Цены разные, уточняйте. Комплектация только полная, в сборе с мозгами и косой.